Ого, ишь, планета едет 100 километров в час. Ничего себе. Я в шоке, нахуй. И сейчас я расскажу вам, как добиться такого результата. Первым делом нужно установить спортивную втулку, чтобы увеличить степень сжатия до 15 и ездить на чистом этаноле. Потом нужно спилить лишний металл с рамы, чтобы облегчить мотоцикл до 90 кг. Здесь установили гоночные слики, чтобы ездить по солевому озеру. И тут стоит секретный мотор с мощностью В. Видеосъемка запрещена. Камеру вырубай нахуй. Извините, парни, больше ничего не дали снять про эту крутую планету. Поэтому вам, как всегда, придется смотреть на сраного Юпитера, который постоянно работает на одном котле. И я вот решил, что стаковая рама очень тяжелая для этого мотора. Поэтому нужно сделать что-то легче и красивее, и я выбрал раму с Юпитера 2, потому что она меньше в ширину. Я спилил хвост и абсолютно все лишние детали, чтобы максимально облегчить ее. Из старого хвоста я сделал маленький. В моих планах была тогда сидуха, как у кафешников, с аэродинамическим хвостом. Вытащил все это и начал примерять. Я дня два просто ходил и думал в голове, как он будет выглядеть. После размышления я решил накинуть маятник с колесами, чтобы отталкиваться от этой базы. И начал я с амортизаторов. Как видим, их нужно установить ближе к хвосту. Для этого я срезал уши на маятнику. Также эти пластины с старого хвоста и скрутил все это вместе. Так удобнее выставлять и подгонять их к раме. Мне понравилось, как оно стоит, и я потом все говорил. Все стыкуется отлично, несмотря на то, что я все выставлял на глаз. И в конце я добавил такие распорки, чтобы увеличить жесткость. Ну и теперь все это можно собирать. Немного туго, но работают. Когда устанавливал амортизаторы с ИШ-ПС, то они были слишком мягкие. Макет сидухи я сделал из картона, потом вырезал с металла и мне ее сварил друг.
Набереш, да. Давай. Вбив би свій вінчака, так не було. Получилось очень даже неплохо. Нужно только приклеить поролон. Чтобы установить подножки, я взял старые кронштейны и приварил их к раме. Решил сделать новый тормоз, но мне он не очень понравился, так как на нем маленький рычаг, поэтому я его переделаю. Вкинул мотор в раму и начал думать, как сделать лапку КПП. Решил сделать через тягу. Все передачи включаются, но теперь наоборот. С выхлопом все просто. Я разрезал их там, где начинается первая перегородка, и приварил туда конуса с ранних труб. По сути, это резонаторы, но они работают неправильно на моем двигателе. Также мне сварили новые клейпоны. Теперь я могу не переживать, что они сломаются. Мне почему-то захотелось, чтобы трубы у меня были сверху. Выглядит необычно, но не очень практично. Поэтому после первого выезда я переварил их под раму. Было забавно, но продолжим. Я установил рычаги выжима из ПС, но уж очень они мне нравятся. Также все болты под шестигранник. Решил снова испытать удачу и установить спидометр. Но он развалился при первом же выезде, и это уже 4-й спидометр на этом моторе. Почему-то они не хотят жить при таких нагрузках. Седуху я установил через резинки, чтобы было меньше вибраций в жопу. Как я и говорил, после первого выезда я решил переварить трубы. Это было сложнее, но намного практичнее.
Под прошлым видосом мне челы писали. Типа зачем такое делать? Он развалится, это же Юпитер, подведет в неподходящий момент, ресурс до первого перегрева и так далее, а я вам скажу. Нюхай баллон, бля. Во-первых, как там поживает ваш храповик на Иш-планете? Во-вторых, идите проверьте вилочки на своей Яве. В-третьих, я мешаю этанол и касторку с бензином. И чтобы он заклинил из-за прихвата, детонации, перегрева или еще чего-то, нужно очень сильно постараться. Кстати, из-за других труб максималка увеличилась до 122. Но чтобы делать полноценные замеры и гонку с баджаджем, мне нужны резонаторы под мой двигатель и двухканальные зажигания. Это все будет в следующем видосе. Но сейчас Время, ебать. пора прощаться. Подписывайтесь, ждите новый видос.